Добрый день, друзья! Сегодня мы попробуем починить вот этот системный блок компьютера. Давайте попробуем его запустить и узнаете, в чем неполадка. Неполадка в блоке питания, в вентиляторе, точнее в вентиляторе блока питания. Как он включается, звук ужасный. Итак, выключаем его. И начинаем разбирать. Итак, откручиваем боковую крышку. Что жизнь дается для любви и в голубых Вот наш блок питания. Его тоже откручиваем. Раз, два, три, четыре болта. Я не стал оценивать разъемы. В принципе, и так надо достать вентилятор. Аккуратно вытаскиваем блок питания. Стараясь не задеть ничего лишнего. Затем следуем сделать снимание такой защитной сетку. Можно брать полностью. Так он нормально крутится, а когда стоп, там получается, что стопор теряется, вылетает. С разъемом. Вверх канцелярским ножичком.